Рада приветствовать в своем саду подписчиков и новых зрителей. Это роза бриоза у входа на наш участок, знаю, спросите. Сегодня сделала видео, покажу вам свою хвойную композицию возле дома. Мы на нее часто смотрим, много про нее вопросов. Сразу скажу, что все названия растений, которые в этой композиции, я буду подписывать. Более подробно про каждое можно посмотреть в плейлисте «Хвойные растения». В конце видео я прикреплю. А еще интригу такую задам. В конце видео отвечу, наверное, на самый частый вопрос, который вы мне задаете. Это гортензия Vanilla Fries. С двух сторон посажена, и почвопокровная розочка Quadra Seasons. Так вот, отвечу на самый популярный вопрос. Почему? Почему моему саду всего 3 года, а все такое большое, рослое, красивое? Что я делаю с гортензиями? Почему они так растут? Я не подкисляю. Почему хвойные мои такие большие, пушистые, им всего 3 года? Вы узнаете, почему. Это будет интрига в конце видео. Ну а сейчас идемте прямо возле крыльца. Это клумба. А у меня новая лилия расцветает. Планировала это видео сделать еще весной и начала материал снимать. Вот эта хвойная композиция, спирея цветет, грейпшейм, штамбовая наша. Сразу скажу, что хвойные композиции это не стопроцентно хвойные растения. Для того, чтобы клумба хвойная была красива, она должна меняться. А хвойные растения, они стабильные и не могут меняться. Они какие есть, такие есть. И формой, и цветом, и всем. И для того, чтобы разнообразить вид и придать живость композиции, принято сажать в хвойные композиции лиственные растения. Карликовые барбарисы, какие-то однолетние цветы. У меня это петуния. Смотрите, какая маленькая штамбовая гортензия, которая дальше будет. Вот она, какая она уже сейчас. Так вот, я использовала это правило и в свою хвойную композицию у главного входа в дом посадила и лиственные растения, и однолетние, и карликовые, и по структуре композиция смотрится на заднем плане. Вертикали я использовала тую смарагд и можжевельник скальный Blue Arrow. Более раскидистые хвойные растения. Вот она, наша гортензия штамбовая. Ну, начнем с этого ракурса. Пузыреплодник, который я формирую в форме зонта, и рододендрон. Это рододендрон металлика. Я так подозреваю, потому что утеряна была табличка с названием при покупке. Но я определила, что это металлика по крапу темному и сиренево-фиолетовые цветы. Очень красивые цветы, цветет невероятно. У меня на канале есть видео цветения рододендронов и азалий. Я рекомендую посмотреть для хорошего настроения. Вот такие бутоны он уже заложил на следующий год. Лист плотный, гладкий, неприхотливый. Я вообще в рододендроны влюбилась без памяти после того, как купила рододендрон Германия. У меня есть даже вообще про Германию отдельное видео красивое.
Следующее в композиции в моей идет можжевельник средний, Пфицериана glauca. Я его формирую, видите, поставила такие опоры и формирую как лепестками. Стрижка у него топиарная. Посмотрим, что из этого получится. Я вам показывала, как я свои растения стригу. Следующее в этой композиции коника. Елочка коника. Ель канадская, карликовая. Очень красивая, потому что ее используют как топиарную форму, которую не надо формировать. У нее структура кроны такая, что она держит сама коническую форму. Может быть, поэтому так и названа. Высоту она будет 3-4 метра. Мы думали, будет долго ждать. Она у нас была размером со спичечный коробок, с 2 спичечных коробка. 3 года назад покупалась. Сейчас она уже почти 70 сантиметров. Нереально. Я думала, она нашим внукам в наследство достанется, когда большая будет. Нет. У нее такая красивая, мягкая хвоя, которую можно гладить. В ширину она будет вообще-то достаточно широкая, но для того, чтобы сейчас занять место, я вокруг нее посадила хосты. Красиво цветет, кстати, хоста лавандовым цветом. И молодые приросты у нее 2 раза в год. Вон хоста цветет. Любит и солнечные, и полутенистые места. У меня проложен капельный полив, поэтому я за нее не переживаю. Купила я подружку. У нее подружка через 2 метра от нее. А это мы смотрим барбарис. Карликовый Golden Horizon. Желтая окраска листиков. Благодаря ей он очень хорошо выделяется на фоне темно-зеленой хвои и поддерживает структуру нашей клумбы от более ниже высоты к верху идет. То есть на передний план мы сажаем растения, которые более низкие. Карликовый хороший сорт. Появляются в конце апреля у него цветочки и красные плоды. Поэтому он и осенью красиво смотрится благодаря этим ягодкам. И сейчас в тени листва более темно-зеленая, а на солнышке прямо золотистая. 3 года нарос вот такой шапочкой. Решала, кого же в друзья посадить этому желтому карлику своему. И выбрала барбарис богатель. Это тоже медленно растущий карликовый кустарник, будет во взрослом виде иметь шарообразную форму. Но он больше 40-50 сантиметров и не будет достигать. Медленно растет. Интересная у него листва. Темно-красная, немножко даже с медным отливом. На видео видно. А крона в середине, где солнышко не попадает, темно-зеленые листочки. Колючки довольно ощутимые. На переднем плане у меня растет лобелия и петуния. Это однолетние растения, которые подбивают кромку у бордюра. На следующий год не знаю, что тут посажу. Посмотрим. Я от ясколки совершенно, кстати, отказалась. Убираю ясколку из сада. Она показалась мне слишком агрессивной и высокая. Лучше использовать какие-то однолетние низенькие цветы почвопокровные. Я, допустим, предлагаю садовую гвоздику. Я за нее уже рассказывала. Так вот, барбарис богатель мне очень понравился. Темный, красивый, листва с глянцевым отливом. И она хорошо сочетается с Golden Horizon.
В промежутках между растениями до тех пор, пока они разрастутся, я сажаю астильбу и хосты. Хосты кушают у меня слизни, улитки, но я этому не препятствую. Надо же им что-то кушать. А мы постепенно двигаемся. Вот тут астильба у меня, розовые и белые. Красные и более темные цвета я не выбираю. Кипарисовик, бульвар, или бульвар его еще называют, у меня растет отлично. Будет высотой более 5 метров и 2 метра в ширину. На моем канале есть видео, я зимой описание его делала. Хвоя очень мягкая. Ее приятно просто подходить и рукой пробовать. Не очень длинная. Такое у него полосочка белая, как хвоинка. Летом серебристо-голубая, а зимой более серо-голубая, декоративная, красивая. И видите, он более форму рыхлую имеет, и возле туи смарагд смотрится отлично. Я его никак не формирую, единственное чищу. Сзади него посажена спирея вангутта. Я ее в форме штамба связала много веток. Как я делаю штамбы, тоже можно посмотреть. И она очень высокая, выше, чем спирея грефшейм, спирея серая. И создает весной хороший фон. Белая, цветет. Вот невероятные хвоинки. Ну, я трогаю в перчатке, а вообще рукой очень приятно подойдешь, и прямо ее тактильные ощущения очень приятные. На мой взгляд, неприхотливый, хотя многие на него жалуются, не растет и все. С бульваром одна проблема: весной его проблематично чистить хвою, она вообще не опадает. Я за несколько приемов, скучно мне станет в марте месяце, я иду, немножко почищу веточки, прямо каждую хвоинку приходилось обрезать секатором. А так, пушистенький такой. Ну, и следующий мой любимчик, про него рассказывала уже, это можжевельник казацкий Тамарис цифолия. Медленно растущий, и этот можжевельник очень популярен в Европе. Похож на осьминожка. Хвойный карликовый кустарник. Побеги его как бы стелятся по земле, а с возрастом немножко приподнимаются. Укореняются эти веточки, если они прямо на плодородной земле лежат, не замульчировано внизу, если укореняются. В диаметре достигают 1,5–2 метра. Я еще 2 маленьких посадила в другой зоне сада. Но у меня разросся довольно быстро. Иголочки серо-зеленого цвета. И смотрите, что у меня под его лапками. Когда-то, 2 года назад, мы гуляли по лесу, и я увидела полянку, это молодила. И прямо так лопаточкой, почему у нас лопатка тогда была, я и не помню, с собой, я куртинку взяла и думаю, посажу в саду. И забыла. Вот обычная самая молодила. Это уже малыши пошли. В одном месте я несколько откопала, в другом и забыла про них. А когда мульчировала, сорняки убирала, смотрю, ого, разрослись полянки. Я сейчас по всему саду там эти молодила. Не знаю, растения, мне кажется, вообще проблем с этим молодилом нет. Я просто его посадила и забыла. А это вторая коника, подружка первой. Они будут перекликаться друг с другом. Плотная хвоя. Не знаю, пишут, что ее можно в качестве новогодней ели использовать. Но они у нас еще маленькие. На заднем плане
для того, чтобы клумба играла красками и весной, и осенью посажен у меня барбарис Тунберга Golden Ring. Довольно высокий разросся, сразу ветви у него такие в разные стороны, немножко я разочарована была, но за год-два нарос. И смотрите, ягодки у него бордовые, это он цвел в апреле, очень много пчел, прямо гул стоял. А эти ягодки, я не знаю, мы их ни в чай, никуда не употребляем, они просто падают. И внизу насеялось много кустиков этого барбариса. Я прямо взяла и поотсаживала, где мне надо и не надо. Для чего они мне надо, я сама не знаю, эти барбарисы. Ну, в общем, большой раскидистый кустарник, его желательно формировать. Он в высоту до 2 метров растет, этот барбарис, шаром его формировать надо. А это можжевельник, средний минт-жулеп. Еще одна большая радость и большая проблема в моем саду. На прогулке по саду я показывала, как они разрастаются. Он уже больше 2,5 метров возле лавочки растет у меня. Проблема еще та. Будьте внимательны при покупке растений в садовых центрах. Мне не сказали, что он такой великан. А это скальный можжевельник на заднем плане, вертикаль создает мне Blue Arrow. Его надо стричь, ждет стрижки. У меня все растения хвойные ждут стрижек, не успеваю. И пихта корейская, у нее обратная сторона иголочек тоже со светлой белой такой полосочкой. И сюда на передний план, опять вперед, к бордюру посажен барбарис Тунберга Admiration. Очень красивый декоративный сорт. Селекционеры совсем недавно его вывели. И самое главное, хорошо, что карлик. Плотная крона. Форма будет его тоже шаровидная. В высоту нарастет до полуметров. Ну, в ширину немножко больше. Промежутки между всеми растениями у меня растет алисум, хосты. Видите, какие хосты все покусанные. И опять же молодила. Под всеми веточками у Тамарис цифолия спрятался. А тут я вам, чтобы обзор сверху сделать клумбы на лавочку, встала и показываю. Смотрите, как она смотрится. Клумба очень украсила гортензия. Штамбовая будет форма. Осенью уберу приросты, которые прикопали, это будут кустики отдельные, я вам рассказывала. Вот видно сверху размеры этого минт-жулепа. Это вообще гигантище. И вот этот куст барбариса стрижки требует. Выбирайте растения, очень проверяйте размеры во взрослом растении. Пишут в 10 лет столько, но имейте в виду, что 10 лет это подросток. Для хвойных и для растений 10 лет это вообще не возраст. Разрастутся ого-го. Если у меня за 3 года такое уже случилось, что все такие огромные. Гортензии сейчас самые красивые в саду. Невероятно просто. Ну, а сейчас постепенно мы завершаем нашу прогулку. Я займусь своими делами, тут наметила. Решила у вот этих маленьких туй смарагд, которые с 2 сторон от крыльца, наконец-то оформить приствольный круг. Буду оформлять вот такой бордюрной лентой. Из другого места ее выкопала. Круг сделаю, она там замыкается между собой и не видно стыка. Уберу часть газона, вот так получилось. Хотела успеть сделать до темна, сделала.
прикопала. Ну, смотрю, что вроде как черный сюда больше просится. Или травой зарастет, может, и нормально будет. Так надо сделать у всех растений на газоне, потому что когда кашу, неопрятно получается. Ну а сейчас, наверное, ждали, кто ждал, отвечу на ваш вопрос. Ну почему же? Почему у меня укореняются и черенки гортензий? И растут гортензии такими огромными кустами. Ничего особо я с ними не делаю. От вредителей только обрабатываю, рассказывала вам. Ну и удобрением когда-никогда. Хвойные стало удобрением меньше, потому что случился катаклизм, разрослись. Вот это штамбовая гортензия Magical Sweet Summer, а сзади малюсенькая ее дочка. Рассказываю. Убрала лилии белые, красивые, которые тут росли. У нее, смотрю, появился росточек, очередной штамп. И рядом палочка воткнута была. Мы весной обрезали свои плодовые деревья. У меня черешня и абрикосы. Они там совершенно неправильно росли. Насмотрелась видео, что надо убрать часть ствола. Убрали с них, наделали палочек, заострили их. И вот мне не хватило металлических опор. Я этой гортензии воткнула. Сейчас смотрю, что как бы по стволу у этого штамба пошли приросты. Думаю, надо поубирать, ну, чтобы ствол голый был. Присела с одной стороны, там обломала сильно внизу был, с другой. А потом смотрите, что я увидела. Ну, вот это штамп. Вот этот еще оставила. Думаю, этот оторву и ниже. Присмотрелась. А это моя палка, которую я в качестве опоры использую, стала расти. У меня даже палки растут. Я ее просто воткнула в землю в конце марта. Мне ничего делать не надо, просто воткнуть палку, и она прорастает. Как бы не смешно это звучало. Ну, убирать я не буду, я подозреваю, что это черешня. Осенью откопаю, и будет у меня, наверное, новая черешня в саду. Вот почему. Потому что, видимо, генетически заложена легкая рука. Бывает такое. Случается такое, что у людей называется легкая рука или зеленая. Все, что они не посадят, все растет, приживается. Это, видимо, генетически или передалось. Ну, не знаю, от кого мне передалось, потому что в нашем роду садоводов не было от слова никогда. Ну, все, я вам желаю удачи в ваших садах. Пусть все цветет, растет, и никаких проблем не было. Встретимся через несколько дней в следующем видео.